Позиция Конфедерации горских народов Кавказа не позволила уничтожить Абхазию. Именно такую оценку дал КГНК первый президент Абхазии Владислав Ардзамба, говоря о значимости добровольцев, имена которых золотыми буквами вписаны в историю Отечественной войны народа Абхазии. Артур Пшенуков один из первых откликнулся на призыв о помощи. Он прошел всю войну до победного конца. Сегодня Артур первый раз приехал в послевоенную Абхазию. Событие, которое было, которое открыло возможность представителям всех народов Северного Кавказа проявить свою честь, свою совесть, достоинство. Вот продолжение вот этого достоинства я вижу в наше время в Республике Абхазия. Добровольцы знали, куда идут и зачем. Только вместе у нас есть будущее, подчеркнул экс-президент Конфедерации горских народов Кавказа Муса Шанибов, выступая на митинге. Новое поколение абхазов, но совершенно молодые знают конфедерацию. Это великое достоинство. За это я искренне благодарен абхазскому старшему поколению. Это стоит. Это то, что Абхазия передает о помощи народов, о поддержке, которую народы оказали. Ведь говорили, что не будет такого случая, чтобы представители каких-то других народов шли бы умирать за другой народ. Товарищи, наши добровольцы, герои, которые вот здесь стоят, они знали, куда они идут. Вспоминая о тех тяжелых днях, супруга героя Абхазии Султана Сосналиева Любовь Николаевна отметила, что многим сегодня трудно понять, что вело тогда молодых добровольцев сюда, что побудило их протянуть руку помощи и предотвратить истребление абхазского народа. Это был порыв души и сердца сынов Кавказа. Они ехали сюда за победой и добились ее вместе с народом Абхазии. Многие добровольцы, которые ушли в иной мир, по ним и по сегодняшний день плачут их матеря, плачут их сестры. Спустя 20 с лишним лет впервые участники этого первого добровольческого рейса приехали сюда. Всего их было 22 человека, но, к сожалению, очень многие из них уже ушли в иной мир. Я еще раз хочу поздравить с этим великим праздником. Наверное, по всему, не только по советскому пространству, по-моему, в мировом сообществе нет такого дня, Дня добровольца. После митинга добровольцам были вручены награды от Министерства обороны Абхазии. Не забыли добровольцы и своего главнокомандующего. После завершения церемонии в Гудауте они направились в Нижнюю Шеру, к мемориалу Владислава Ардзамба, чтобы возложить цветы и почтить память великого сына абхазского народа. Рената Шака, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.